считался признаком богатырского здоровья, и лишь в 70-х годах прошлого столетия люди определили его как признак заболевания. Однако сам момент храпа, хоть и неприятен для окружающих, для самого больного безопасен. Опасность представляет синдром апноэ, когда мягкие ткани полностью перекрывают доступ кислорода в организм и происходит полная остановка дыхания, сменяющаяся резким всхрапыванием. Максимально такой перерыв в дыхании может длиться до 2 минут, подвергая организм мощнейшему стрессу, который может повторяться до 1000 раз за ночь. Если дыхание останавливается менее чем на 10 секунд, то это считается неопасным, так как во время сна все остальные процессы жизнедеятельности организма также приостанавливают свою работу. Человек, чей сон бесконечно прерывается из-за многочисленных остановок дыхания, истощает свой организм в то время, когда он должен пополнять запас жизненных сил и способствует последующей дневной сонливости. Такие люди характеризуются повышенной раздражительностью, вялостью, их умственные способности снижаются, а физические силы ослабевают. Страшными последствиями дневной сонливости пестрит статистика. 30% аварий на дорогах происходит именно по ее вине. По статистике, ночной храп встречается у 15,5% людей. Опасность храпа также в том, что эта неизлечимая болезнь с возрастом прогрессирует. Остановки дыхания становятся все более длительными, и бороться с ними организму все сложнее. Мы ведем беседу с Малковым Алексеем Борисовичем, врачом-неврологом лаборатории сна Центра радиационной медицины и экологии человека. Сегодня мы поговорим о сне и о тех болезненных состояниях, которые могут его сопровождать. Малков Алексей Борисович, врач-невролог кабинета сна терапевтического отделения консультативной поликлиники Государственного учреждения Республиканско-научно-практический центр радиационной медицины и экологии человека. Имеет диплом Гомельского государственного медицинского университета, является обладателем сертификата по СИПАП-терапии. Основная сфера интересов – нейрофизиология и сомнология. Актуальность проблем, связанных со сном, растет с каждым годом, так как расстройство сна носит не только медицинский, но и социальный характер. Треть своей жизни человек проводит во сне. И нередко эту часть сопровождают болезненные состояния, которые влияют не только на сон, но и на весь последующий день. Алексей Борисович, что, по вашему мнению, можно считать расстройством сна? Есть такое понятие, как неадекватная гигиена сна, при котором продолжительность сна нарушается его архитектоника и структура. Происходит микропробуждение, человек просыпается, из-за этого нарушается не только его ночь, но и весь последующий день, как вы и сказали. Также есть нарушение, которое называется диссомния, то есть бессонница, вследствие которого человеку тяжело либо уснуть, либо он просыпается в течение ночи, просыпается под утро. Есть также тяжелое состояние, которое называется синдром сонных апноэ. Это остановки дыхания во сне, при которых человек просыпается из-за остановки дыхания, из-за храпа, из-за таких патологических состояний. Плюс есть состояние, которое называется синдром беспокойных ног, когда человек испытывает дискомфорт при засыпании, жжение, парестезии, ползание мурашек, что не дает человеку уснуть и нарушается его структура. То есть такие состояния происходят патологически во сне. А к какому специалисту нужно обратиться человеку в случае таких состояний? В условиях нашего центра данной патологией занимается врач кабинета сна. После того, как он обращается на прием на консультативный, мы его консультируем, производим необходимый осмотр, изучаем полученную документацию, которая у него есть, предшествующие обследования, и решаем вопрос о проведении такого обследования, как полисомнография. Полисомнография – метод длительной регистрации различных функций человеческого организма в период ночного сна. Полисомнография является золотым стандартом исследования в сомнологии и позволяет поставить точный диагноз при большинстве расстройств сна. Во время проведения диагностики регистрируются следующие параметры: дыхание, храп, насыщение гемоглобина артериальной крови кислородом, дыхательное движение грудной клетки и брюшной стенки, положение тела, электрокардиограмма, электроэнцефалограмма, электроокулограмма, электромиограмма, движение нижних конечностей и видеозапись сна. Давайте более детально рассмотрим одно из нарушений сна – это храп. Какая категория людей наиболее подвержена храпу? Храп сам по себе не является патологическим состоянием. Бывает он практически у каждого человека. В норме человек
может испытывать остановки дыхания до 5 раз в сутки и длительностью не более 10 секунд. Если эта продолжительность увеличивается, это является синдром сонных апноэ. Храп прогрессирует по мере возраста. Чем старше становится человек, тем больше он подвержен храпу и, соответственно, синдрому сонных апноэ. Чаще всего храп наблюдается у мужчин. Это связано с брюшным типом дыхания, структурой верхних дыхательных путей, высоким состоянием диафрагмы. В упрощенном виде механизм возникновения храпа можно представить так. На выходе дыхательные пути на уровне глотки расслабляются и смыкаются. Во время следующего вдоха струи воздуха при прохождении через суженные дыхательные пути заставляют вибрировать мягкие ткани глотки. То есть храп – это звук вибрации мягких структур носоглотки или гортани, который сопровождает дыхание человека во сне. Зона сужения дыхательных путей может находиться на уровне мягкого неба и корня языка или надгортанника, то есть в нижних отделах ротоглотки. Нарушение носового дыхания рефлекторно ведет к появлению ротового, что служит причиной храпа. Алексей Борисович, к чему может привести синдром сонных апноэ? Во-первых, это патологическое состояние соответствует остановке дыхания не более 10 секунд и не более 5 раз в течение часа, то, в общем-то, это норма для человека. Каких-то определенных данных о смертельном исходе даже при остановке дыхания в более 2,5 минут зафиксировано не было. Когда воздух не проходит в легкие, человек продолжает нуждаться в этом воздухе, то есть в кислороде, падает сатурация, то есть насыщение кислорода крови. Это состояние сопровождается чаще всего у пациента вызывается артериальная гипертензия. После того, как возникает артериальная гипертензия, нарушается обмен липидов, и, соответственно, человек будет провоцироваться ожирение. Чем больше ожирения, тем больше артериальная гипертензия. И то есть этот каскад реакции уже запускается. Вследствие этого возникает огромная склонность к инсультам, инфарктам. Чаще всего пациенты, которые обращаются уже к нам, имеют ранее в анамнезе перенесенные либо инсульты, либо инфаркты. Много пациентов с наличием аортокоронарного шунтирования, то есть уже пациенты, которые подверглись оперативному лечению. Этим нужно заниматься обязательно, то есть если это есть, оно вызовет какую-то патологию в ближайшее время. Какие существуют методы лечения апноэ сна? Во-первых, следует разграничить. Есть синдром обструктивного апноэ, который возникает вследствие патологии верхних дыхательных путей. Есть синдром сонных апноэ, который вызывается центрального генеза, то есть вследствие патологии головного мозга. При проведении полисомнографии мы определяем это количество, причины возникновения и, соответственно, подбираем терапию. Наиболее перспективной и единственной на данный момент практически полностью купирующей данную патологию терапии является метод СИПАП-терапии. Создание постоянного положительного давления в верхних дыхательных путях посредством определенного аппарата. Аппарат подбирается индивидуально для человека. По мере надобности подбирается определенное давление, которое будет компенсировать синдром сонных апноэ. Когда человек начинает задыхаться во время сна, давление повышается, этот аппарат умный, он повышает давление. Если человек спит нормально и не нуждается, давление падает. То есть таким образом происходит практически полная компенсация при синдроме обструктивных апноэ. При синдроме сонных апноэ, вызванном центральным генезом, есть определенные аппараты, которые называются аппараты B-Level, то есть двухконтурные, которые компенсируют не только верхние дыхательные пути, расширяя их, но и подают патологическое давление в легкие, то есть давая еще вторичную сатурацию во втором контуре. То есть это уже при более серьезной патологии. СИПАП – это прибор, создающий постоянное положительное давление в верхних дыхательных путях для лечения синдромов обструктивного апноэ. Метод лечения был изобретен Колином Салливаном в 1981 году. СИПАП представляет собой небольшой компрессор, который подает постоянный поток воздуха под давлением в верхние дыхательные пути через гибкий шланг и специальную маску. Таким образом, не происходит смыкания верхних дыхательных путей, и воздух, в том числе необходимый для
нормального функционирования организма, и кислород беспрепятственно поступает в легкие. В результате восстанавливается нормальный ритм эффективного дыхания. Структура сна исключает риск внезапной смерти, остановки сердца от отсутствия кислорода. Снижается повышенный риск развития инфарктов, инсультов и повышенного артериального давления, преимущественно в ночные и утренние часы. Исчезает ощущение усталости, разбитости, дневной сонливости, тяжести в голове по утрам. Существенно уменьшается риск автомобильных аварий и других чрезвычайных происшествий из-за неожиданного засыпания. Расскажите подробнее о лаборатории сна, которая находится в центре. Как там происходит обследование? Ну, как я ранее говорил, пациент обращается, например, к врачу кабинета сна, он смотрит пациента, его опрашивает. Если решен вопрос о проведении полисомнографии, все довольно просто. Пациент к 9 часам вечера приходит в нашу лабораторию, медсестра накладывает ему электроды. Все довольно просто, то есть он спит в привычной обстановке, в кровати, но на нем находятся датчики. Пациент полностью не привязан к аппарату. Для точного диагноза достаточно проведения нормального сна на протяжении 1-2 часов. То есть нам уже хватит для постановки диагноза. После того, как пациент просыпается утром, он может подождать врача, я ему дам расшифровку, либо пациент идет дальше на работу и приходит в этот последующий день. Мы даем заключение, если нужно, потом там же в лаборатории сна мы подбираем и СИПАП-аппарат. То есть подбираем определенное давление, и пациент уже лечится в этом аппарате дома. А нужно ли пациенту наблюдаться у специалиста, и если нужно, то как часто? Ну, смысл в том, что аппарат действительно, как я говорил, умный, в нем находится флеш-карта, которая постоянно происходит запись каждой ночи, проведенной пациентом, с расшифровкой. Какое давление нужно, сколько остановок дыхания у него было, на каком давлении происходила оптимальная компенсация. То есть пациент обращается, чаще всего это где-то 3-4 месяца с аппаратом, приходит к нам, мы расшифровываем флеш-карту и смотрим, нужно ли ему менять, насколько адекватна терапия, то есть нужно ли менять ему давление, как-то еще подбирать. Ну и желательно где-то хотя бы раз в год, а в лучшем случае раз в полгода следует поспать, опять же, в лаборатории сна уже без аппарата и посмотреть, насколько это состояние компенсируется уже, как происходит лечение. А как долго придется использовать маску? Где-то первый год пациент спит в маске каждый день. Довольно тучные люди худеют порядком 30 килограмм. То есть, если пациент весил 150 килограмм, были пациенты, которые за год похудели практически на 30 килограмм. То есть, это дает меньшее давление грудной клетки, и сонное апноэ уменьшается. Последующие мы даем выходные дни, то есть где-то 5 дней в неделю пациент спит. Ну и с последующим выздоровлением, то есть этот аппарат используется уже только когда есть усталость, застолье, то есть когда пациент чувствует, что вот он будет храпеть, именно для компенсации. Алексей Борисович, а существует ли какая-либо альтернатива СИПАП-терапии? Как я говорил, это наиболее современный метод лечения. Да, если это действительно синдром обструктивных апноэ, связанный с патологией верхних дыхательных путей, есть возможность оперативного лечения лор-органов. Да, если это связано с верхними дыхательными путями, например, патология мягкого неба, то это оперируется. Если это увеличенный язычок или миндалины, да, это тоже оперативное лечение. Если это искривление носовой перегородки, да, это тоже может подвергнуться операциям на лор-органах. Но следует понимать, что если это синдром сонных апноэ тяжелой степени, то операции мы можем перевести ее только в более легкую степень, но полностью компенсировать западание языка, спадение гортани мы не можем. То есть, в общем-то, это метод, который заменяет операцию. Если пациент не считает, что он хочет оперироваться, но есть состояние такое, то есть он может это вылечить таким методом. В целом, какие вы можете дать рекомендации практически для здорового сна? Нормальный здоровый сон у человека это 8 часов, то есть каждая ночь у человека происходит в определенной биоритмике, это быстрая и медленная фаза сна, и таких циклов у человека должно быть 5. Человек должен пройти 5 фаз для того, чтобы он нормально выспался и его, можно сказать, головной мозг отдохнул. Стараться не использовать снотворных средств, кофе перед сном, удобная поза для сна. Желательно, если есть патология шеи, то ортопедическая подушка. Может быть, что-то легкое, седативное, чай, к примеру, перед сном или мед с молоком. И подводя итог нашей беседы,
Какие методы профилактики храпа и апноэ сна существуют? Профилактика избыточной массы тела. Стараться не есть после 6 часов. Если пациент курит, то стараться не курить более чем за 2 часа до сна. Удобная поза, гимнастика утренняя. Стараться и делать это действительно регулярно. Спокойствие на работе. Больше ничего. И дома. Если у пациентов есть какие-то состояния, будем рады всегда видеть в нашей лаборатории. Спасибо вам. Спасибо вам за беседу.